Всем привет! У нас настало небольшое потепление, сейчас около минус 10 градусов, а я направляюсь в одно интересное место проверить фотоловушку, оставленную в лесу. Признаться, давно я там не был, что там сейчас в кадре, не знаю. Камера без GSM, поэтому это своего рода всегда лотерея, но тем интересней. Шел сначала по реке, так вроде бы и быстрее, но, завидев большую полынью впереди, все же не стал ее обходить, а забрался на берег. Так безопаснее и незачем рисковать. Много следов вокруг, и это радует. Внушает уверенность, что какие-то кадры все равно есть. Я надеюсь, там пятнистые олени и морал — это мои целевые, так скажем, животные. Все, ради которых и затевалось. Уже солнце садится, а я все еще иду. Путь туда не близкий, где-то около 6 километров идти. Вот специально дождался, пока снег выпадет, и можно будет идти на лыжах. Впухался. Но сегодня довольно тепло. Мороз минус 25, я, конечно, не рискнул. А сейчас вполне. Начну свой рассказ с того, что нравилась мне рыбалка в этих местах, а особенно с ночевками, летом. Хотя это не совсем та рыбалка, что в привычном понимании, скорее поход, включающий рыбалку. 20 лет прошло с тех пор, как я побывал здесь впервые. За это время, ввиду человеческой деятельности вокруг, сравнительно нетронутая территория сверху уже стала заметно выделяться зеленым островом леса. Да, чтобы не сглазить, и такое же оставалось. Вот так теперь даже я траву зеленее и небо голубее помню. А лет 10 назад мы с друзьями также ходили небольшой компанией. Ночевали вообще без палаток. И как-то все у нас гладко было, и везло нам с погодой, с настроением. Быть может, за этими воспоминаниями я и топал. В последнее время, за отсутствием компаньонов, я стал выбираться туда нечасто и начал ценить речку за тишину и безлюдность. Шутка ли? За все время мне повстречалось только 2 грибников, и то близ деревни. Но путь к этой идиллии не такой уж близкий. Первая половина маршрута по лесной кожаной тропе легкая и приятная, а вот дальше, местами, приходилось продираться через настоящие заросли, порой скрывающие под собой прошлогодние кабаньи рытвины и попутно поднимать полчища слепней. Приползешь по заросшему берегу, скинешь громоздкий рюкзак и минут 10 остываешь еще. Всегда хочется успеть до дождя, если он намечается, посветло разложиться, развести костер и поскорее закинуть удочку, да застать вечерний клев. И это, пожалуй, самая идеальная и безмятежная часть. Не всегда ночи теплые, да с хорошим уловом. Бывает, как зарядит дождь, или такой туман спустится, что никакой фонарик не помогает разглядеть, что же там шевельнулось в стороне. Я вспоминаю, с непривычки жутковато было. Прислушиваешься к каждому шороху, будь то возня мышей под ногами или набегающий позади ветер, стряхивающий капли с ветвей, пронесется невидимым зверем. Хоть речка здесь рыбой и не балует, но доводилось ловить вполне себе неплохие экземпляры, как правило, ночью. В такие моменты пропадает тревога. Забываешь, что вокруг лес на километры, что ты один там, радуешься удаче, боясь упустить. За повторением заветной уверенной поклевки можно было просидеть хоть до утра. Странно это или нет, но свой лов я зачастую отпускал немедленно. Такой уж из меня рыбак.
вот в одну из таких ночей мною заинтересовалась местная фауна. Заблудился, что ли? Ты рядом прямо, а? Зато не скучно. Не клюет, хоть живность какая-то бегает. Сейчас, пересматривая старые записи, я понимаю, насколько были наивны все эти страхи и опасения. Надо было как-то знакомиться с теми, кто так настойчиво противился моему присутствию и нагонял жути. Исследовать местность вокруг, а не только глубину реки и подступы к ней. Фу. Не мешай, меня клюет. Да. Я прекрасно понимаю. Меня клюет, самое главное. И вот настал переломный момент, когда события, происходившие в окружающем лесу, с каждой рыбалкой становились для меня гораздо интереснее, чем те, что я мог видеть у неподвижного кончика удочки. Да и сезон летней рыбалки подходил к концу.
Лето кончилось. Ночевки становились длиннее, холоднее с каждым выходом. Некогда звенящий от птиц и кузнечиков лес стал окончательно утихать, сбрасывая листву. Собравшись, я впервые приехал без удочек, да, слегка припозднившись. Скучно? Ни в коем случае. Гон моралов — вот то, ради чего стоило посетить осенний лес. Просто так приезжать я счел недостаточным и для пущего антуража взял с собой манок. Пообщаться, так сказать, с духами леса. Так я их про себя тогда называл, впервые услышав эти неистовые звуки гонных оленей. Если днем мои призывы остались без ответа, то ночью было что-то. Оставив теплую палатку, погасив костер и набравшись храбрости, я отправился в темноту. Ух ты! Вот как надо правильно. Не, я так не умею пока. Увидеть вживую этих дивных существ в темноте не получилось. Довольствовался только кадрами с фотоловушек, которым удавалось подманить зверя. Одни пугливые, другие агрессивные. И подкрадываться ближе, после басовитого рыка одного из них, я не стал. Вон какой красавец пришел, на 8 отростков рожище. Живи, друг, еще увидимся. Но зато в целом за те поездки я вдоволь насладился затяжным финальным аккордом ночного осеннего леса. Эмоций было через край, а раз природа мне их дарит, я подумал, а почему бы не дать хоть что-то взамен? Гон закончился, и лес замер. Вместо шелеста желтых листьев теперь свист голых веток, и только в штиль слышны звонкие голоски снующих по ним синиц.
Еще до первого снега у меня возникла идея заняться массовым изготовлением дуплянок в лесных условиях. Это такие искусственные гнездовья для мелких птиц. Делаются они легче всего из ветровальной осины. Тут хвойные не пойдут, пачкают смолой, а это вредно для пернатых. Пробовал колотить стамеской вручную всю окружность, очень энергозатратно, и решил, что эту работу может выполнить огонь. Так гораздо быстрее, главное успеть затушить вовремя, дабы стенки не прогорели. Останется только очистить внутрянку от угля, просверлить литок и приделать дно с крышкой из поперечных спилов березы. Были опасения, что будет невозможно избавиться от запаха гари, но это не так. Готовые домики источают исключительно древесный запах. Вешать их можно заранее, еще осенью, так как даже зимой пустовать они не будут. Может, воробьиный сычек займет под свою кладовую на зиму, а может, и его добыча сама залетит туда погреться, пока никого нет. Кстати, в следующий раз обязательно доработаю легкое открывание крышек для быстрого осмотра и очистки дуплянок. Кого там только не обнаружишь иногда. Но как-то внезапно в процессе повалил снег, и работать стало совсем неудобно. Одну часть успел повесить, а другую было решено отложить до весны. Весной, как сошел снег, я продолжил все с того же, с поиска ближайших поваленных осин, попутно делая интересные находки, проверяя камеры, придающие походам азарт, и просто гуляя по вновь ожившему лесу. Видно, что давно лежит. Ну, посмотрим, что за рожек. Это у нас лось скинул. Вот такой вот. Какой тяжеленький, однако. Рожек так на вытянутую руку, чтобы в кадр попал. Тяжело держать довольно. Ладно, надо его куда-нибудь убрать. Пойдем искать пару. Ну что ж, посмотрим, что внутри. Что она у нас наснимала. О, аккумулятор живой. Отлично. Время шло, птичий гомон стал стихать, а у меня установлена последняя дуплянка, которую незамедлительно заняла пара мухоловок-пеструшек. Однажды, прогуливаясь по утренней опушке и наблюдая за птицами, я очень близко увидел беспечно пасущегося оленя. Он меня не заметил и продолжал увлеченно поедать сочную траву. Я к тому времени к ним уже привык и знал, что вот-вот, сейчас он вскинет шею, увидит меня и помчится в лес, гавкая на всю округу с безопасного расстояния.
Олень повторил все с точностью и исчез, натолкнув меня на мысль, что одними скворечниками я не ограничусь. Оглядевшись, я легко представил заснеженный пейзаж этого места и как было бы хорошо здесь зимой подкормить небольшое стадо. Исходя из опыта летних наблюдений и разных экспериментов, я был уверен, что авантюра с зимней подкормкой закончится удачно. Тем более, что место, в котором я обосновался, это своего рода детсад для 3 моролух и их детенышей, со своей песочной площадкой, играми и даже мелкими конфликтами. Сезонных яблок было много, и я нет-нет да захвачу полмешка гостинцев с деревни. За месяц угощений четвероногие друзья попривыкли к моему запаху, стали вести себя естественно перед камерой и прекратили, наконец, ее обнюхивать и слюнявить объектив. Потом в сентябре пришли матерые самцы, и, я так понимаю, увели всю группу куда-то в леса. Как будет зимой, покажет время. А пока предстояло главное занятие сезона — сенокос. Чуть дальше, в глубине леса, приметил симпатичную полянку с хорошим травостоем и несколько дней своего отпуска потратил на ее освоение. Я в этом деле абсолютный новичок, поэтому получалось весьма скверно. Все впервые. Жара, стоявшая поллета, хоть и благотворно влияла на процесс, но какое-то невероятное нашествие слепней его усложняло. Лесной сенокос в целом меня радовал. Он напоминал мне что-то деревенское, уже утраченное, что-то из рассказов, не мною прожитое и в то же время ни на что не похожее. Работа вдумчивая, приятная, на свежем воздухе. Один раз увлекся настолько, что докашивал под луной. Необычный опыт. Палатка в лесу уже которую ночь была для меня домом, куда я не особо торопился. До похолодания вслед за грозами удалось собрать 2 небольших стажка, от слова совсем небольших, особенно после их усадки. Но переживал я не за количество, а за сохранность. Спонтанный все-таки сенокос получился, и не продумал я хранение. Тут еще дожди стали поливать регулярно. Да и как сено скармливать, я, конечно же, не имел представления. В итоге, вместо примитивных, абы как накиданных стогов, которые были обречены на растаскивание и загнивание под дождями, я принялся делать вполне себе основательный навес из соснового сушняка.
Что ж, вот и закончилась моя эпопея с навесом. Хотел, конечно, сделать его гораздо раньше, чтобы сено не успело попортиться, но, увы, успел только к концу октября. Вообще, во всем этом деле я вижу определенную пользу, даже несмотря на строительство навеса, сенокоса как такового. А после скошенной травы выросла новая в октябре и стала охотно поедаться пятнистыми оленями и моралами, то есть польза в этом уже определенно есть все равно. Вот, а сейчас я его закрою тентом до января. Так и оставлю, до морозов. То есть в самый-самый пик, когда действительно олени будут нуждаться. Я, конечно, не рассчитываю на большую подкормку. Что здесь? Всего 1,5 стога, по сути. Часть была выброшена из-за плесени. Но какой-то маленький вклад в помощь природе я все равно сделал, я считаю. Да и плюс эстетическое удовольствие от фотографирования животных будет. Что ж, вот и пришло время открывать. Я думаю, сейчас самый раз. Но, как я вижу, следов вокруг вообще нету. Может, стесняются, не знаю. Будем ждать. Сейчас я его открою. Уже темнеет, пора собираться. Надеюсь, в следующий раз будет кадр. Закреплю здесь несколько камер. Надеюсь, что все не зря. Запах сена до сих пор стоит, чувствуется. Не знаю, почему звери не рискнули его вскрыть, так сказать, самостоятельно. Я почему-то думал, что здесь будут все уже тенты рваные и сено по всей поляне. Но нет. Ребята осторожничают пока. В деревне так не такие робкие. Там и кусты обгрызают кому-то, и сено растаскивают тоже. Надеюсь, и мою тоже растащат, не будет пустовать. И вроде бы видео должно подходить к логическому завершению. Но вот незадача. Нет финальных кадров. Январь заканчивался, а звери упорно не хотели подходить к открытому навесу. Этого я никак не ожидал. Раз за разом, проверяя камеры, я то и дело встречал копытных в 200 метрах от кормушки, а то и ближе. Что не так, сложно сказать. Ведь никто не подошел даже понюхать. Тогда бы я убедился, что сено им не нравится, и причина в этом. Частично раскидывал его рядом для привлечения, но все тщетно, только замело. С дрона хорошо видно, как кольцо следов на снегу опоясывает навес по радиусу, примерно 40 метров. Попробуй заинтересовать их другими способами. Меньше слов, больше дела.
Так, и что мы видим? Видим множество следов. В осинах я тут не уверен, конечно, может быть это морал, но пятнистые точно есть. И судя по всему, они подошли к кормушке. Еще не знаю точно, сейчас посмотрим. Но уже начало хорошее. В прошлый раз я им не до конца выложил из сена такую тропу. И ее съели все, и дальше подходить не стали. Хотя тут расстояние метров, может быть, 8 оставалось. И вот этот момент, когда они мешкаются, мне вот хочется заснять. А в навес приходили пока что только моралы. В сам навес заходили моровушки. Пятнистые гораздо более пугливые.